Привет! В этом видео я расскажу, как создать мероприятие OS Lite шаблон Notion. Если у вас мало времени на то, чтобы повторять все шаг за шагом, вы можете провести шаблон по ссылке в описании на сайте. А теперь перейдем к теме видео и создадим шаблон шаг за шагом. Для начала создадим новую страницу. Для этого рядом с профилем нажмите на иконку заметки, либо в необходимом пространстве, будь то в каком-то TeamSpace, с которым вы уже создали, либо рядом с Private тоже плюсик. Это Page. Напишем название. Далее добавим какую-то иконку. Для удобства сразу сделаем страницу на всю ширину. Для этого в правом верхнем углу нажмем на троеточие и сделаем полную ширину. Далее разделим страницу на две колонки. Для этого либо воспользуемся слэшем, напишем 2, здесь выберем two columns, либо же слева от блока можем нажать на 6 точек, превратить в две колонки. Или аналогично слева наведем на плюсик, и здесь найдем две колонки. Поиском, либо пролистав вниз. Далее для удобства добавим callout. Аналогично на плюсик нажмем, либо напишем слэш и call. Далее выберем callout. Сразу можем изменить здесь иконку. И при желании можем также изменить цвет. Для этого слева от этого блока наведите на 6 точек. Нажмите левой кнопкой мыши. Далее Color. И здесь выберем любой подходящий нам цвет. Это будет поле навигации. Так его мы назовем. И давайте выделим жирным. Далее для красоты добавим еще divider. Для этого Enter отступление. И аналогично плюсик, либо слэш, divider. Либо же можем также нажать 3 раза на прочерк. Далее создадим необходимые страницы. Для этого все так же плюсик, page, сейчас будет мероприятие, вернемся назад, задача. Как вариант можно написать название, нажать на 6 точек, turn into, то есть превратить в page. И аналогично можно делать и с несколькими страницами. То есть нажмем на 6 точек, далее опустимся вниз, через Shift нажмем левую кнопку мыши, далее нажмем на эти 6 точек снова, turn into page. Перейдем теперь к созданию самих баз данных. Начнем с мероприятий, через плюсик, либо через слэш. Напишем самый такой популярный вид, Table View, Database. Дадим название этой базе данных. И скроем ее название, чтобы не было повтора. Можем сразу переименовать название таблицы. Допустим, текущее. Далее, то свойство, которое сразу создается name, которое невозможно удалить. То есть сразу переименуем в название. И добавим еще некоторые свойства. Дату. Сразу можем выбрать формат изображения даты. Пускай будет, допустим, день, месяц, год. И формат времени скроем время. Тип мероприятия. И мы также можем сразу поменять иконку. Для этого слева от открытого свойства нажать на иконку. Так, например. И сразу назовем это свойство тип мероприятия. Можем сразу же добавить варианты. Либо нажав на это свойство левой кнопкой мыши, Edit Property, Add an Option. Добавим, допустим, конференция, вебинар, тренинг.
Ну, как альтернатива можно было бы создать новую страницу пустую. И уже здесь сразу добавляя, присваивая тип мероприятия этой страницы, она аналогично добавляется, ее можно использовать еще раз. Ну, бесконечное количество раз. Название и нажать Enter, либо же Create. Так, далее добавим статус. Давайте добавим. Планируется. В подготовке. Проведено. И отменено. Сразу можно поменять цвет, чтобы не теряться. Для этого аналогично либо нажать на само это свойство, Edit Property, и здесь нажать на те варианты, в которых необходимо изменить цвет, либо переименовать. Давайте, допустим, планируется оранжевое в подготовке. Так, оставим синее, проведено зеленое. Либо второй вариант, также можно поменять название через нажать на то, как выбирается это свойство. И здесь на том варианте, который хочется изменить, переименовать, изменить цвет, справа от него 3 точки. И здесь поставим новый цвет. Красный, допустим. Также для того, чтобы ставить мероприятие другим членам команды, чтобы им приходило уведомление, давайте добавим еще тип свойства person и назовем его ответственный. Ну и давайте добавим еще парочку видов. Для этого нажмем на плюсик справа от того, что уже есть. Add New View. Добавим вид календаря. Так и назовем его календарь. Здесь можем сразу выставить, чтобы он показывался по месяцу или по неделе. А также по какому свойству. В данном случае он у нас будет показываться по свойству дата. Скроем иконки. И можем как скрыть, так и включить показ выходных. Ну и давайте сразу настроим так, чтобы этот вид открывался не посередине, а справа. Для этого нажмем Open Page In, Side Pick. На этом все, закончим. Что имею в виду, то есть при создании, либо при нажатии на эту карточку, открывается вид справа, а не посередине, либо не на всю страницу. Ну и давайте еще добавим вид все мероприятия. Здесь мы пока исправлять ничего не будем. В текущих давайте поставим фильтр. То есть, чтобы здесь находились именно текущие мероприятия. Для этого нажмем на иконку фильтра. При наведении будет показываться фильтр. И выберем статус. В данном случае это те, которые находятся в подготовке. Ну и для красоты, чтобы все свойства влезали, давайте тоже сделаем страницу полностью шириной. Для этого в правом верхнем углу полная ширина. И также давайте добавим сюда иконку. Пускай будет это. Далее создадим задачи. Пойдем в задачи. Аналогично давайте нажмем на пустое место. Далее плюсик. И можем долистать до Board View в разделе базы данных. New Empty Data Source. Назовем задачи, базу данных и аналогично скроем. Нажмем на название вида, Rename, и давайте переименуем в Канбан. Плюс создадим новый вид таблицы для того, чтобы отредактировать имя задачам. Точнее, само свойство задач, чтобы оно называлось не name, а название. Также уже автоматически добавлено ответственный. Переназовем его. И также здесь автоматически подгрузилось свойство статуса. Давайте единственное его подредактируем. Для этого нажмем на него, переназовем на статус. Edit Property. Давайте пускай будет не начато. В работе и завершено. Далее давайте добавим задачам приоритет. Для этого плюсик, select. Назовем приоритет. Можем аналогично сразу поставить здесь иконку. И добавим свойства низкий, средний
высокий. Ну, сразу поменяем цвет. Также давайте добавим задачам deadline. Для этого создадим свойство data. Назовем deadline. Время пускай фиксируется, показывается. Изменим формат на 24-часовой. И аналогично сделаем формат день, месяц, год. Также предлагаю добавить процент завершения. Простое числовое значение. Переназовем его процент завершения. Далее наведем на Edit Property. И поменяем формат чисел, нажав на него, на проценты. И давайте добавим небольшую визуализацию, чтобы показалось не только число, а давайте пускай будет прогресс-бар. Цвет, можем выбрать цвет, давайте выберем голубой. Далее добавим текстовое поле, плюсик, текст. Назовем его заметки. Писать заметки какие-то по задачам. Ну и давайте добавим еще теги. Multi-select. Теги. Самая простая работа. Важная. И так далее. Отлично. Также расширим страницу. И давайте добавим еще парочку видов. Это будут все задачи. И добавим еще вид календаря. Пока в формате на месяц. Вернемся также на вид канбана. Здесь в данном случае, если заполнить задачу, то у нее будет видно только название и кто исполнитель. Давайте покажем больше свойств. Для этого слева от кнопки New нажмем на Settings. Далее нажмем на Property Visible. И включим, чтобы показывало еще, допустим, deadline, приоритет и процент завершения. Чтобы его, допустим, быстро менять. Аналогично, чтобы менять приоритет, дедлайн, если сорвался, либо перенесли. Ну, а как переносить задачи между статусами? Я думаю, так понятно. Просто потянуть и перенести. Отлично. Теперь добавим иконку. Пускай будет из Notion иконок. И давайте цвет все-таки поставим розовый, аналогично, как на главном экране. Далее вернемся назад и создадим страницу поставщиков. Пускай будет в формате Table View. Через слэш пишем Table View, new empty data source, назовем аналогично поставщики базы данных, скроем название, все. Дадим ему название вместо name и добавим несколько свойств. Первое свойство добавим тип. Из типов давайте добавим, допустим, площадка, техника. Пока что все. Добавим контакты. Для этого нажмем на... Давайте, допустим, добавим телефон. Далее переназовем контакты. И на всякий случай можно также добавить почту. Ну и иконку давайте сразу выберем. И для того, чтобы в будущем сортировать, отслеживать поставщиков, смотреть, как-то оценивать их, давайте добавим еще рейтинг. В формате числа назовем рейтинг. И пускай давайте изменим, точнее добавим еще визуализацию. Рейтинг, допустим, сделаем до 5. Для этого вместо 100 напишем 5. И тогда получится, что, допустим, 5 будет являться полностью заполненным кружком. Также давайте добавим вид избранного. И давайте добавим, пожалуй, его внизу. Для этого нажмем под базой данных на пустое место. Здесь напишем, давайте лист, пускай будет вид листа. Здесь выберем ту базу данных, которую мы уже создали. То есть пишем поставщики, то на поставщики BD. Далее создадим new table. Переделаем его в list view. Скроем название. Назовем его избранные. И это будут те поставщики, у которых рейтинг больше 4. Для этого нажмем на иконку фильтра. Рейтинг.
больше 4. Заполним пример поставщиков. И избранное давайте перенесем вверх, саму страницу сделаем пошире и добавим иконку поставщикам. Пускай будет случайная. Следующее, что мы создадим, эту базу знаний. Также для удобства, допустим, я часто создаю внутри страницы базу данных. Зачем? Чтобы на этой странице писать либо какие-то подсказки себе, допустим, в будущем, либо какие-то заметки делать, либо чтобы в будущем, допустим, сюда можно было добавить графики и визуализации. Ну и плюс какие-то ссылки, которыми я пользуюсь в моменте своей работы. Однако, как вариант, давайте, допустим, для базы знаний пойдем немножко другим путем. Создадим сразу базу данных не внутри страницы, а сама это будет страница базы данных. Название у нас уже есть. Нажмем внизу на Database. Кстати, предупреждаю, если нажать, то уже невозможно будет вернуть эту базу данных к странице, к виду страницы. Поэтому, если случайно это сделали, то нужно будет просто создать новую страницу, аналогично. Плюсик, выбрать Page, и уже здесь внутри нажать на пустое место, ну и как в предыдущих шагах Table View, и создать таким образом базу данных. Ну, а прошлое нужно было бы удалить просто. Но мы сейчас этим путем не пойдем, поэтому вернемся. При превращении страницы в базу данных название всегда теряется, поэтому повторно напишем название. Нажмем на Add Icon, добавим икону книги. И далее первое название вида переназовем. Назовем все материалы. Далее первое свойство переназовем в название. И давайте скроем иконку страницы, кстати, как вариант другого вида. Далее создадим необходимые свойства. Давайте это будет select, тип. Добавим сразу варианты. Допустим, давайте инструкция, FAQ и чек-лист. Далее перейдем к следующему свойству и добавим даже, давайте сразу из тех, которые предложены. Дату создания, автора. Давайте добавим статус select, переназовем в статус. И добавим, не знаю, 3 простых свойства. Требует обновления, черновик и готово. Сразу поменяем цвета. Отлично. Добавим парочку видов. Пускай будет вид board по типу. Материалов. И давайте добавим еще в виде списка. Заполним несколькими необходимыми данными. Для этого наведем на название, нажмем на кнопку Open. И здесь давайте, допустим, заполним. Далее давайте вернемся на главную страницу и построим связи между мероприятиями и задачами. Для этого создадим новую страницу и добавим свойства. Это Property, Relation и напишем задачи в базе данных мероприятий. Здесь можно сделать ограничения. Что это значит? То есть здесь можно либо без лимита, либо одна страница. То есть, что к мероприятию может быть только одна задача. Но в данном случае без лимита. И установим двусторонние отношения. То есть, чтобы мероприятия показывались в задачах и задачи в мероприятиях. Можем сразу изменить название, чтобы здесь называлось не по названию базы данных, а как нам удобнее будет. В мероприятиях вместо задачи БД сделаем задачи. В задачах же мероприятие будет называться мероприятие. Отлично. Теперь после этого
можно выбирать те задачи, которые уже были созданы, либо прямо из мероприятия создавать задачи. После создания задачи отсюда ее нужно будет отредактировать. То есть давайте перейдем в нее. Допустим, мы создали вторую задачу. Нажмем на это поле. Задача 2. Здесь выставим ответственного. Статус. Поставим дедлайн. Приоритет. Ну, процент завершения. И давайте, допустим, так, какой-нибудь. Напишем заметку. Далее вернемся к главной странице. Она выглядит пустовато и как будто бы чего-то не хватает. Обычно это главный дэшборд, на котором вы можете видеть все, что нужно, не заходя более подробно. То есть такая главная доска. Давайте тогда добавим вид текущих мероприятий. Для этого нажмем на этот вид, скопируем его ссылку, copy link to view, вернемся в мероприятие, через Ctrl-V вставим и выберем линки Database View, что означает, что здесь будет показываться вид на нашу базу данных. Что это значит? То есть, если вы, допустим, ее здесь удалите, то ничего страшного, база данных останется все там же. Это первый момент. Второй момент. Если вы захотите дать доступ именно на нее, то есть зайдете, откроете на все, share, напишите чью-то почту, либо поделитесь публично по ссылке, то человек не получит доступ к конкретно этой базе данных. Почему? Потому что вы даете доступ конкретно на вид, а не на базу данных. Для того, чтобы дать правильный доступ на базу данных, нужно будет зайти в мероприятие, открыть саму базу данных, либо же отсюда, как удобнее, и уже здесь нажать Share, поделиться, написать чью-то почту и Invite, либо как второй вариант, это поделиться публично, для этого Publish, но именно от этой страницы, либо от вот этой базы данных. Итак, далее для красоты вернемся и скроем, допустим, здесь название. Блок слева расположен, чтобы оно было не отцентровано, а немного поменьше, чтобы он был. А этот, наоборот, побольше. Для этого наведем между ними, появится такая полоска, за которую нужно будет левой кнопкой взяться и потянуть, как вам удобно. Будь то влево или вправо. Так как мы скопировали вид отсюда, то, как видите, фильтры или сортировки, все остается таким же образом, плюс такие же свойства продолжают показываться. И как вариант, давайте сразу здесь создадим и задачи. Но в данном случае будем не копировать ссылку, а просто напишем, допустим, Table View, вид таблицы в базе данных, нажмем и здесь уже напишем задачи. Задача базы данных. Давайте пускай будет Kanban. Далее зайдем в Layout. Здесь скроем название базы данных. Ну и давайте, допустим, скроем иконки страниц. Все закроем. И давайте в данном случае переназовем его неделя. И поменяем у него фильтр. Добавим, нажмем на фильтр. Выберем Deadline. И выберем эту неделю. То есть, чтобы показывались только те задачи, у которых дедлайн стоит на этой неделе. На этом все. Спасибо за просмотр. Надеюсь, у вас получится создать шаблон, который вам нужно, шаг за шагом. Буду рад вашим комментариям, реакциям, подпискам и лайкам. Спасибо.